Пожалуйста, спой мне о счастье своим озорным голоском, чтоб вспомнилось мне, как на части поломанный хлеб я ел с молоком. Поведай историю ночи, богатой букетами звезд. Так хочется слышать отчетливо, сочно, сверчков, оркестровые партии гроз. Умой мои руки слезами, как в детстве мне дай ощутить. По листьям стекающие полосами те капли дождя, что так трудно забыть. Шепни мне тихонько на ухо, как ветер гулял по полям. Скажи, где он брал тополиного пуха, да столько, что не уступало снегам. Взгляни голубыми глазами на этот чуть серый закат. Я вижу их ласковыми небесами, под ними все счастливы, и стар, и млад. Соломенными волосами покрыта твоя голова. В моей же картинке телеги и сани, в них сено, а это когда-то трава. Твой смех словно возгласы птицы в березовом тихом лесу. Мне хочется им насладиться, и нервная дрожь пробежит по лицу. Я снова вернулся в ту сказку, где детское счастье кругом. Там время идет безопасно, из веток шалаш крепкий дом. Остаться мне в нем невозможно, но память хранит чудеса, где открывается дверь осторожно, когда твои руки со мной и глаза. Спасибо! Друзья, мы с вами еще обязательно встретимся. Я думал, что не встретимся, думаю, мало ли как пройдет это мероприятие, но теперь уже уверен в этом. Спасибо большое всем, кто пришел. У нас есть этот прекрасный зал в нашем распоряжении, мы можем пофотографироваться, познакомиться друг с другом, пообщаться. Я думаю, что 10-15 минут, наверное, нам будет достаточно.